Абрам тащит тяжело раненого Мойшу. Мойша: Абрам, пристрели меня, все равно не выживу, только мучаюсь. Не могу, патронов нет. А ты у меня купи. На рынке. Какова себестоимость этих томатов? Это коммерческая тайна, а тебе стоимость указана на этикетке. Нас так напугали коронавирусом, что сейчас, когда иду в туалет в каком-нибудь ресторане, я открываю дверь локтем, поднимаю крышку ногой, открываю кран коленом, снова закрываю дверь локтем, пересекаю весь ресторан и только тогда замечаю, что не подняла трусы. Доктор, моя жена постоянно кашляет. Какие только лекарства не принимала, все равно кашель не проходит. А травки не пробовали? Пробовали, хихикает, но все равно кашляет. У вас есть рекомендательные письма? Вот. Он очень хороший мальчик, возьмите его на работу. Это что за письмо такое? Это от мамы. Иногда действительно не стоит докапываться до истины. Доктор Айболит пришил зайчику новые лапки. Безусловно, хороший поступок. Все, казалось бы, хорошо, хэппи-энд, но только до тех пор, пока не начинаешь задумываться, а где он взял эти самые новые лапки?